каждую пятницу здесь всегда играет вот такой оркестр наших, так сказать, представителей власти, нашей полиции Мариупольской. Надо настроение поднимать людям. Такое время сложное. Для взаимопонимания с полицией, наверное, какие-то отношения должны улучшаться. По-разному же мы относимся к полиции, правильно? Песни на всех языках, и украинский, и русский, и армянский очень такой был, а так в основном украинский, русский. Живую музыку очень всегда приятно слушать. Она вдохновляет на многие вещи. И вот я уже вот в второй раз прихожу, слушаю, очень замечательно. Мы служим, несем свою службу, и нам вдвойне приятно. Ну, публика у нас самая разная. Есть дети, есть постарше, и молодые люди есть. Есть разные. Ну, и украинские нравятся, и популярные нравятся, зарубежные есть. Есть разные. Поэтому мы стараемся в программу нашу включить и зарубежные, и современные, и украинские. Получаем массу удовольствия, удовольствия, поддерживаем. И очень нам начало, приятно, что сюда приходят люди, им тоже нравится это папа, выступление. Патриот. Дети танцуют. А, ну, в общем, в общем очень приятно, очень хорошо. Чинга, щоб печаль мою втопить. Як жити никого, та й не видно не вокрай. Ой літо-літонько, своїх дітонках з неба базові не збирай, а на звілюсь ми не падає, а жинучний немо, про любов свою знадує, і щасливо живемо, а ми в своїй сторінці, хоч на хустиці мріжемо пака.